Вот, хотела у вас спросить, как будет лучше сделать. Вот так вот на столешнице сделать этот плинтус. Там внизу тоже будет проходить еще один плинтус. Так, вот так на столешнице, прямо на самой. Либо сделать, сейчас покажу, вот так. Как будет лучше выглядеть? Ну, по-моему, и так тоже хорошо, как думаете? Вот так тоже замечательно, да? Что-то я так смотрю, и так интересно, и так интересно. А я изначально как бы хотела сделать вот так. Вот. То есть он получается вот так. Вот если смотреть, то он боком вот так будет у меня. А если так, то будет смотреться вот так. Как красивее будет. Напишите, пожалуйста, в комментариях, если вам интересно, чем я тут занимаюсь, так сказать. Вот. Мне осталось доклеить вот эти плиточки, да. Вот эти квадратики, как их там. Кирпичики. Здесь замазать вот это все, да, вот эти все места, которые я не замазала. Здесь замазано у меня, а здесь не замазано. Вот, и осталось вот это все подклеить красиво, да, отшкурить, ну и покрасить его. И, кстати, даже я так подумала, что, наверное, зря я в белый начала его красить. Мне вот таким цветом он тоже даже больше нравится. Вот сейчас его только можно было вот здесь вот эти места заделать, да, заштукатурить, как сказать. И было бы ничего так смотрелось, да, вот, например, как здесь вот. Ну, там темно уж, конечно, ничего не видно. А так, в принципе, мне кажется, ничего было бы, да? Как думаете? Сейчас так, может, посветлее будет? Вот так, нет. Вот. Так что клею, крашу, приклеиваю, как говорится, отрезаю, приклеиваю. Ну вот, и вот это вот. Все-таки, наверное, я сделаю вот так. Он как-то так более величественно, что ли, смотрится, чем вот так. Да, правильно же? Да. Я думаю, вот так мне больше нравится. Как вам? Напишите. Интересно, вы со мной согласны с моим мнением? Так, мне кажется, лучше он смотрится. Хотя, если вот он ровненький такой, да, если его сюда приклеивать, он будет смотреться вот так. И вот эта часть у него будет... Да, в принципе, я думаю, нормально. Вот это вот, я имею в виду, она у него будет выпирать, как бы там, да. Да фиг бы с ним, да? Мне кажется, будет нормально. Но зато он так вот будет смотреться издалека. Ничего так. В общем, в итоге, что-нибудь я придумаю с этой столешницей. Она у меня тоже пока что картонная. Больше ничего я в данный момент не нашла. Просто, да, неохота ни по магазину не ездить, не покупать ничего. Вот. Поэтому я хочу сделать... Так. Что же еще придумать? У меня тут куча картонок валяется. Вот это все. Надо еще обрезать их, кирпичики. О, у нас тоже кто-то ремонт делает. У меня ремонт, у них ремонт идет. Вот. Ну и в итоге я вот это все сегодня доделаю, подклею там, да, подчищу. Ну, не знаю, как получится или нет, потому что у меня еще обе боковушки, они еще не готовы. То есть их тоже нужно будет сделать, столешницу. Я думаю, навряд ли я сегодня успею, потому что я не хочу торопиться. Я хочу, чтобы все было красиво и чинно, и так сказать, чтобы все было красиво. Вот. Ну, на данный момент пока я заканчиваю видео. Дорогие друзья, хотела вам показать, если кто-то не видел, я делала массы, да, масса одна, здесь содержится соль у меня, здесь у меня туалетная бумага, и здесь, то есть вот видите, да, она такая легенькая, мягенькая, да, ну, свеженькая, да, до сих пор гнется, мнется и так далее. То есть она сохранила у меня свежесть, вот уже, наверное, неделя где-то прошла у меня, 7 дней, и она у меня до сих пор нормальная, хорошая, из нее хоть сейчас прям бери и лепи. Вот, единственное, я ею не пользовалась, а если бы она была некачественная, она бы у меня, конечно, пропала, вот этот целый большой кусок. Вот сейчас я жду, пока у меня там все засохнет, высохнет и клей, да, и я буду дальше из нее вот лепить. А сейчас я покажу вам вот эту массу, вторую, которую я
сделала уже после. Вроде бы она влажная, вроде бы, да, но видно, что она уже вот распадается на такие сегменты. Я думаю, все-таки либо еще ПВА туда добавить, либо воды. Потому что вот ее видно, что она такая не очень такая вот, как засохшая замазка. Здесь у меня содержится, сейчас скажу, так, я сюда добавила шпаклевку и клей ПВА. Обычный густой ПВА. Ну и, по-моему, немножко развела водой, потому что если слишком на одном клее ПВА, это было бы очень много ПВА бы ушло сюда. Поэтому здесь он вроде бы такой рыхлый кусочек, да, может быть, я не знаю, может быть, его нужно помять. Вот сейчас я возьму поменьше кусочек. Может быть, его можно помять, и вполне возможно, может быть, им пользоваться можно. Но все-таки, я думаю, немножечко влаги сюда не помешает. Так-то она, конечно, вот влажненькая. Так вот, если помяла я, да, вот так лежит, она вот такой кусочек некрасивый. Вот помяла, вот здесь даже пальцы отпечатываются, да, то есть здесь вот она такая вот мягенькая уже, ну, не, влажная, нежная становится. Я думаю, все-таки даже вот эта шпаклевка очень даже сгодится. Просто ее нужно помять, и как бы она в своих свойствах, что ли, опять приходит. Не знаю, как это происходит, это с ней. Но вот такой немятый кусочек, да, вот взяла я бы таким не стала пользоваться. А когда вот я его размяла, вполне такой приличный вот кусочек. И вполне можно им что-то лепить уже. Тоже хорошенький. Так что из шпаклевки и клея ПВА вместе с водой очень хорошо тоже держится, так скажем, да. Так что вот такие вот две этих у меня получились массы для лепки, да. Вот, сейчас я еще покажу, как я буду делать на стусле, резать уголки под 45 градусов. Вот, дорогие друзья, я приготовила такой ножик и такой, но, скорее всего, этот, наверное, тупой уже. Я вот этим попробую порезать. Так, возьму я прям буквально кусочек, да, чтобы мне примерно померить можно было. Получится у меня, не получится. Я вот не знаю, как точно. Я первый раз, конечно, это делаю. Но, думаю, должно получиться, да. Вот так, наверное, приложить. Вот так. Потому что так это будет совсем другой угол. Я думаю, к потолку же вот так прикрепляется, приклеивается, да. Поэтому хочу попробовать сделать вот так. Так, как же мне наметить-то? Этот ножик просто подлиннее, а тот коротенький. Сейчас посмотрим, что у нас получается. Так, я с этой стороны пройду. И посмотрим, что у нас получилось. Было вот так, да? А мне нужно будет... Так, эту сторону, значит, вот примерно так. Соображу сейчас. Вот если бы я под 45 градусов порезала, если бы это был угол, да, углы у нас, как обычно, вводятся под 90 градусов, то я предполагаю, что у меня, наверное, вот так было бы, да? Правильно? Нет, это задняя часть. Как же? Вообще вот так, по идее, вот эта передняя должна быть. Что-то я не так, наверное, сделала. Сейчас соображу. Смотрите, я вложила сюда линейку, чтобы, ну, ножик короткий, поэтому я взяла линейку. Она подлиннее, и можно ее сюда просунуть, да. То есть, наверное, я думаю, видно вам, что здесь очень большое расстояние. Здесь 2 сантиметра, ну, здесь впритык, ну, 1,5 где-то здесь получается. Так, смотрите, как я замешиваю массу, когда нет клея ПВА. Что делать, да? Мы берем, делаем массу как папье-маше, только уже без клея ПВА. Что я взяла?
Я взяла здесь 3 чайных ложки муки. Я их заварила пол чайной, пол стаканчика, да, кипятка горячей воды. Я их замешала вот так, да. И сейчас я одеваю перчатки и начинаю замешивать дальше. Что нам еще понадобится, я еще хотела сказать. Нам понадобится соль 3 столовых ложки. Нам понадобится либо обычная туалетная бумага, либо это газета любая, да, чайная ложка масла подсолнечного, да, вот видно, наверное. И сейчас покажу, чайная ложка, буквально средство для посуды, любое, какое есть в доме. Сейчас мы начнем это замешивать, да. Я сейчас добавляю сюда чайную ложечку средство для посуды. Сейчас оно вот примерно вот так, да, наверное, еще чуть-чуть. Вот, чайная ложечка средство для посуды. Сюда же чайную ложечку подсолнечного масла. Мы это все смешиваем. Таким образом. Ну, действительно, не всегда бывает так, что, допустим, клеила там, да, что-то делала, и раз ПВА кончился. Чтобы не бежать в магазин или, допустим, неохота, не знаю, там на улице метель, пурга или еще что-то, не хотите вы бежать за клеем, да, может там какие-то другая ситуация, что не хотите, да, нет клея ПВА, что делать? Мы сейчас делаем вот такой. Видно, да? Вот у нас что получилось, густой. Сейчас мы сюда добавляем 3 столовых ложки. 3 столовых ложки соли. Неважно, какая она там, крупная, не крупная. Вот, 1, 2, 3. Далее. Опять замешиваем. Смешиваем это все. Я сразу одела перчатки, потому что придется мне потом это все месить, да. Вот, что еще? Сейчас я сюда добавляю, прям буквально сейчас покажу. Вот так прям беру, я рву туалетную бумагу на сегменты, вот такие, да, как они есть. И прям вот этими по одной штучке начинаю добавлять и вмешивать вот в эту полужидкую массу. Вот так, да. Ну, сейчас мы посмотрим. Вот, берем и вмешиваем. Вообще, конечно, идеально получается, даже для молдов, да, для чего-то, там, конечно, без соли можно брать. Идеально получается, когда вы берете туалетную бумагу Зева. Но если нет Зевы, можно брать обычную, самую дешевую туалетную бумагу, даже не такую, а вообще даже серую. То есть все равно, в любом случае, мы будем ее красить, да, мы будем что-то там как-то украшать и так далее, да, все равно какие-то краски применять, да. Вот, смотрите, 2 кусочка я уже вмешала. Далее, получилось 3, хотела немножко, даже 4. По одной, вот так вот хочу вмешивать ее потихоньку, чтобы не образовывалось комочков. Вот, уже вмешалась она. В принципе, она тоже такая же, как Зева практически. И вся растворяется мгновенно, отлично. Вот. И, в общем, мы вмешиваем до такой консистенции, чтобы у нас было как кусочек готового, ну, как на пельменное тесто, да, так скажем. Чтобы такое было густое, комочек такой густой. Вот. Сейчас я пока вмешаю дальше. Ну, наверное, не видно вам ничего. Вот так вот покажу, да. Вот, смотрите, прям берем и вот так вот вмешиваем туда. Хорошо, чтобы все вмешалось. Ничего не осталось, чтобы все растворилось. Вот, ну и так дальше, следующее, пока у нас тесто не станет густым. Вот сейчас у нас вот такая вот масса. Сейчас постепенно еще немножко добавляем бумаги. Вот
видите, да, она уже практически не прилипает к рукам. Ну, почти, да, не совсем, но уже такая практически хорошая масса такая. Хорошо вымешиваю. Для того, чтобы не было комочков, чтобы не было каких-то там некрасивостей, да, чтобы она была однородная. И в конце, в самом конце, еще хочу сказать, что можно сюда абсолютно добавить. Вот видите, плохо размешала, у меня здесь бумага торчит. Сейчас я ее еще немножко помну. В конце сюда можно добавить либо муки, либо крахмала. Все, что у вас есть в доме, допустим, да, такие вот вещи, когда у каждого, наверное, в доме есть мука, у каждого есть, наверное, практически в доме крахмал, поэтому эта масса, мы делаем ее, можно сказать, из ничего, да, из тех продуктов, да, которые дома есть. Вот. Хотя эта масса, конечно, несъедобная. Хотя я сказала продукты, но эта масса у нас несъедобная. Но зато она нам очень хорошо послужит тогда, когда нам нужно будет, допустим, там что-то слепить из нее. Я, например, лично сегодня делаю эту массу для, как это называется, в общем, для камина, да, вот те места, где между кирпичиками у меня есть такие вот прогалы, да, такие, как называются они. Я их буду замазывать сегодня вот такой вот массой. Вот видите, да? То есть ее можно сделать даже вот практически вот такой тоненькой. Ну, не знаю, что из нее можно лепить. Конечно, она не тянется. Но это... Сейчас, кстати, можно даже, знаете, я сейчас возьму молд, попробую сделать с молдом что-нибудь, показать вам. Та-дам! Экспериментируем. Честно говоря, не знаю, что получится. Надеюсь, что-то получится. Вау! Какая красота! Представляете? Вот такую массу можно сделать совершенно из ничего. Из того, что у нас у всех дома есть, да? Я думаю, это вообще замечательно. Напишите, пожалуйста, понравилось ли вам это видео. И буду благодарна тем людям, которые наконец-то уже подпишутся на канал, потому что 90% только смотрят, но не подписываются. Вот. Буду вам очень благодарна за ваши подписки, за ваши лайки. И еще вот я сейчас хочу все-таки, мне ради эксперимента, мне очень-очень интересно сделать на вот таком маленьком молде. Ой. Сейчас я его слеплю. Потому что этот молд очень маленький, тоненький. Такие здесь маленькие листочки. Я хочу посмотреть. Это вот у меня где-то примерно полсантиметра толщиной. А вот здесь уже совсем вот мало-мало-мало. Может там 2, может быть, миллиметра толщиной. Вот я хочу посмотреть, как он здесь будет смотреться, выглядеть. Как он здесь себя поведет, эта масса. Вот. Немножко добавим. Вот так вот. Хочу посмотреть. Ой. Ну-ка. Ой. Я из такого молда, с такой массы первый раз делаю. Ну вот видно, да, вот здесь вот листочек. Ой, малюсенький. Так. Короче, первый эксперимент у меня получился лучше, с толстой, где-то примерно полсантиметра здесь у меня молд, глубину, да, а вот здесь где-то 1-2 миллиметра, здесь, ну, может быть, конечно, и имеет место быть, может, просто его нужно хорошенько сделать, да, ну-ка, сейчас я еще раз попробую. Мы же люди такие творческие экспериментаторы, пока мы чего-то там не попробуем. Нам же интересно, правильно? Как это будет выглядеть. Может быть, я прям просто лишнего сюда вот по углам положила.
И я хочу посмотреть, как она будет себя вести. Вот, да? Ну-ка. Давай, вылазь. Вот. Так, сейчас я ножичком, что ли, подцеплю. Опа. Вот. Видно, да? Вот эта сторона, там, где вот, сейчас покажу, вот здесь можно будет обрезать так аккуратненько, да? А вот эту сторону, ну вот, я просто сюда много положила этого глины. А так вообще листочки, ну, вроде нормальные, да? Но все-таки, я думаю, вот эта штучка, она будет лучше смотреться, да, на каких-то этих. То, что поглубже, да, оно все-таки смотрится гораздо лучше, да. Мне вот это больше понравилось. Напишите, пожалуйста, что вам понравилось. Вот. Еще у меня есть еще один молд. Сейчас я все-таки попробую. Вот такой молд. Здесь тоже он очень тоненький. Но, по крайней мере, он намного гибче, чем вот этот вот. Этот жесткий. А вот этот, он очень мягенький. И сейчас я попробую сделать. Давай, выходи. И мы хотим на тебя посмотреть, новоиспеченный. О, смотрите. Сейчас аккуратненько подцепим его. Так, и так, наверное, руки лучше, наверное, будет видно, да? Посмотрите. Ну, в принципе, даже, я бы сказала, неплохо. Единственное, у него, конечно, от бумаги, видимо, да, или от того, что я много положила, вот эти вот, как махрушечки, немножко по бокам торчат. А в принципе, я думаю, очень даже неплохо. Как думаете? Видно? Вот. Пишите ваши комментарии, друзья, товарищи, господа хорошие. И будем посмотреть, как вам понравилась, какая масса. В принципе, я думаю, для толстого молда это пойдет, для кирпичиков, да, основание вот это вот, как сказать, лепить между кирпичиками, вот залеплять поверхность пойдет, с солью я имею в виду. А вот для молдов, для тоненьких, вот особенно для таких вот, да, тоненьких молдов, очень даже можно сделать без соли. Ну, хотя, я думаю, и с солью имеет место быть. Ну, вот пробуйте, да, просто сами смотрите. По крайней мере, мне более-менее так понравилось. Вроде бы ничего так смотрится. Вот, так что давайте будем экспериментировать, смотреть, пишите свои комментарии и подписывайтесь, пожалуйста, на канал. Я буду вам очень благодарна. Кто подписан, тот мои друзья. Пока-пока.